Телефонный разговор. Мадам, моя душа, как темное ущелье. Я позвонил, чтобы попросить у вас прощения. И если я не говорю сейчас вам здрасте, то потому ли, что сгораю весь от страсти. Сегодня утром повстречал вас в вернисаже. Я видел сердце ваше бьющееся в корсаже. Вы улыбались нежной бледностью в лице, меня сразив, как насекомое цеце. Чтобы залечить немного страшное увечье, мадам, молю, не откажите мне во встрече. Боюсь нескромным показаться вам, машер. Боюсь, любовь осветили, как торшер. Я повторять готов знакомым неустанно. Вас не хватает на полотнах Левитана. Если б граф Толстой не был вегетарианцем, он насладился в ваших плеч тончайшим глянцем. Когда стояли вы, опершись на колонну, вы меня напомнили Брагауза с Эфроном. И я клянусь, Тургеневу назло пустил бы по ветру дворянское гнездо. Без вас я пуст, как ужасающая бездна. Хоть многих дом любил, и та же безвозмездно. Они шептали обо мне не без причин. Мир не видал еще век таких мужчин. Я настоятельно прошу вас быть потише, а то мой муж сейчас за покером услышит. И хотя я еще ни в чем не виновата, меня убьет он, как Тагор Рабиндраната. Хочу сказать, мне ваша речь не безразлична, но все, конечно, должно выглядеть прилично. А темперамент ваш, как смерть, меня влетел и разрывает душу, словно в декольте. Отбросьте же вы свои замашки с солдафона. Я не могу всю ночь торчать у телефона. Повесьте трубку, дайте станции отбой. Ты не знаешь, что я сделаю с собой. Мадам меня качает, словно на качелях. Достойны ваши перси, кисти, потечелли. Если я усну сегодня, мне приснится ваш антураж полого края поясницы. Должны вы чувствовать любовь моя мимоза. Ее не выручить смычками Берлиоза. Признаюсь вам, уже я мысленно раздет. Так назначайте же скорее, когда и где. Где? Где? А если ваш отказ глухой и негуманный, меня убьет, как паровоз зарезал Анну. Я буду пить абрау-дюрсо 3 дня подряд и третьяковку подожгу, как герострат. Должна признаться, что вы так нетерпеливы, что вызываете в душе моей приливы. Но я и склонна к безрассудным авантюрам, хотя имею безупречную фигуру. Конечно, муж меня не любит, о боже, не посещал давно супружеское ложе. Но я всецело неприступный Игорь и не позволю на него надеть рога. Я заклинаю вас от имени прогресса, не поступайте же со мною, как агрессор. А то клянусь, что я не вынесу атак. И раз, и раз, и раз, и раз спущу корсет, как крепость белый флаг. О, наконец, мадам, нельзя терять мгновенье. Я отыщу местечко для грехопадения. Поедем за город в моем автомобиле. И припаду я к вам, как царь Самсон Кабиле. Мое авто придет за вами с черным верхом. Мы разразимся в нем любовным фейерверком. Затем мой торс и ваш божественнейший стан соединим, как пролетарии всех стран. Как кладу я трубку, на прощаться нет мочи. Я трепещу весь предвкушение этой ночи. Сорвите ж с губ моих, мадам, аревуар. И не забудьте про прозрачный пеньюар. И не
не забуду. Я не забуду. Я не забуду. Прозрачный перевал. Я не забуду.